Не сбежишь. Ты сказал, сбежишь. Ты за кого меня держишь? Я борец Самир, предводитель Гурендана Великий Камина. И я еще ни от кого не убегал. Не умеешь бегать, учись умирать. Неплохо владеешь мечом для любителя. Ты правда думал, что у тебя есть шанс против солдата? Идиот! Мужчине не пристало думать о шансах! Это как? Только шкурку попортил. Значит, все-таки ранил, да? Но внезапные атаки хороши только своей внезапностью. Тебе конец!